И тут нам нужно перейти на русский язык поскольку с симоном будем говорить по-русски скажите вот расследование которое вы провели оно выводит вас на то что эти сэс они действительно были в телефоне дочери манафорта и это, это действительно имеет отношение к тем событиям которые случились в киеве Ну, конечно, нельзя говорить со стопроцентной уверенностью, что каждое сообщение, которое находится в этом сливе, является э, настоящим. Но я провел несколько дней, перечитывая эту всю переписку, и там около 300 тысяч сообщений, которые говорят о всех деталях, жизни вот этой женщины, дочки Манафорта, бывшего помощника Дональда Трампа в его избирательной кампании. Ну и я думаю, здесь на Украине он известен больше как советник партии регионов и Виктора Януковича на протяжении очень многих лет. И, и вот после того, как я прочитал Большое количество этих сообщений, мне кажется, что оно, скорее всего, достоверное, но я думаю, что кто-то должен провести экспертизу. Т те части, которые я просматривал, они, в общем-то, совпадают с событиями и с реальностью. И я думаю, что было бы очень сложно кому-то потратить такое огромное количество времени для того, чтобы сделать вот такой доскональный фейк. А, Симон, и что вас лично взволновало а, в этих сообщениях? Ну, там было очень много всего интересного, но я думаю, для украинской аудитории... Интереснее всего, это то, что э, дочка Манафорта э, вот она не, достаточно критично относилась к собственному отцу э, и обвинила его в том, что он был причастен к массовым расстрелам э, на Майдане. Надо сказать, что вот эти высказывания ее были сделаны э, в контексте э, длинной беседы, которую она имела, ну, которую она э, якобы имела с со своей сестрой Джессикой, ее зовут Андрея, и что они обсуждали личные вопросы семьи Манафорта, и они были в этот момент очень злы на своего отца. Это с одной стороны. Но с другой стороны, у Андрея действительно по данным этих сообщений был доступ к своему отцу то есть как бы она была с ним а, в феврале 2014 года а, потому что они оба находились вместе а, на, на каникулах в, во флориде и если верить а, тем временным а, отметкам которые есть в этом сливе то а, именно вот вечер 24 нет или 22 сейчас По- моему 22 февраля, когда были последние расстрелы на Майдане, она прилетела и ее встретил в аэропорту во Флориде ее отец. То есть это был вечер в Америке, то есть здесь в Киеве, наверное, к тому моменту уже все закончилось, но это не исключает возможности того, что отец ей что-то сказал о том, что происходило в предыдущие дни. То есть это совпадает. Поэтому мне кажется, эти сообщения достаточно интересны, и стоит их проверить и, наверное, допросить вот ее отца, участников вот этого разговора. Вот нам удалось нашей коллеге и редактору этого эфира Ирине Славинской удалось связаться с Евгенией Закревской. Она адвокат из команды, которая ведет дело Небесной Сотни. Евгения прокомментировала сообщение, опубликованное в. В собственно, в інтернеті і э, по її словам, що стоїть розібратися, наскільки автентична, вот що вона нам сказала. Да, я не спорю з цим. Давай інформація, посвісим. яка є в відкритому доступі, як безпосередня база цих семейс відкритому доступі, тобто її можна подивитися, перевірити там окрему сайт, якщо не помиляюся, створили для цього. Ну і окремо вже там частина ідейця аналізує і викладає свої викладки. Власне. І оскільки там декілька смс торкаються періоду Майдану, і ну, на думку відправника цих смс, якщо ми погоджуємося з тим, що вони автентичні, стосуються впливу Манафорта на Януковича в той період, то очевидно, що в межах розслідування ми маємо перевірити, ну, по-перше, аутентичність цих смс, чи дійсно вони були написані, чи це не просто там така фальсифікація велика. А по-друге, чи мають вони вплив на нашу справу. Тому що навіть та інформація, яка є в Тих СМС, ну, вона, очевидно, трішки не відповідає вже дійсності тому, що відбувалося. Тому що ми говоримо про можливий вплив, який, можливо, спостерігала дочка в період, коли вже завершилися розстріли. І говорити про те, що це, був, ну, по-перше, безпосередній вплив, ми не можемо. По-друге, ну, оцінка подій дочкою, якщо це дійсно мало місце, якщо це дійсно її оцінка її смс-ки, вони, очевидно, там, емоційні дещо і ну, не, не є такими об'єктивними. Але, тим не менш, цей вплив в якійсь, в якійсь формі, очевидно, що не в такій, як це написано в цих смс, навіть якщо ми їм віримо, міг бути. І якщо він міг бути, то його потрібно перевірити. Это голос Евгении Закревской, адвоката, которая вместе со своими коллегами ведет дело расстрела Небесной сотни на Майдане независимости в Киеве в 2014 году. А мы в студии общаемся с журналистом Симоном Островским. А вот... сайт о котором идет речь это большой это сайт с большим количеством этих сумумасок дочки манафорта я так понимаю что а, сейчас а, американские журналисты вот достают оттуда все новые и новые сенсации это сайт называетсяки Кибергорилла и это такая платформа, на которую любой, в принципе, человек может а, слить что угодно. Поэтому а, понять именно кто а, произвел этот взлом и кто это туда а, залил а, очень сложно. Это мог мог быть а, кто угодно на самом деле. А, но да, действительно, вот я думаю, журналисты а, прочесывают а, эти СМСки и, и, и смотрят там, потому что с одной стороны это дает а, Возможность посмотреть на закулисный э, мир вот этой политической семьи, которая не только участвовала в самых важных решениях э, судьбы Украины э, за последние годы, но и в э, самой важной политической гонке. Мира это выборы США в прошлом году, и там есть разные реплики, реакции на происхождение внутри компании Дональда Трампа, вот его дочери, и, и так далее. И поэтому это действительно вызывает очень большой интерес. Симон, как вы считаете, нет ли тут такого желтоватого оттенка вот в этих новостях, поскольку такие очень непростые отношения складываются у нынешнего президента Соединенных Штатов Дональда Трампа с медиа, с тем же телеканалом CNN, с New York Times мы слышали взаимные обвинения. Дональд Трамп говорил, что и CNN, и New York Times работали против него во время выборов. Да, и вот сейчас так, такое, такой ответ со стороны Медийщиков. И при этом вы сами сказали, что непонятно происхождение этих СМС, -а, кто это сделал, и главное, кто это слил в медиа. Ну, вы знаете, в адрес CNN очень много всяких обвинений. И не только с правой стороны политического спектра, но и со стороны левой левой стороны политического спектра во время выборов очень многие сторонники Хиллари Клинтон обвивали, обвиняли CNN в том, что они давали Дональду Трампу слишком большую платформу и что они показывали его ралли, не редактируя как бы его как они делали с выступлениями э, других политиков, а, а правые э, сторонники республиканцев они наоборот обвиняли э, CNN, что они слишком критично э, освещают э, Дональда Трампа, что когда он э, говорит что-то, э, которое не соответствует действительности, то как бы CNN об этом прямо открыто говорит и сообщает, что э, президент сказал э, X, но это не соответствует э, N. Вот, и поэтому, естественно, когда э, ты являешься большой э, телевизионной сетью, которую смотрит вся страна, то найдет, найдутся недовольные э, со всех концов политического спектра. И мне кажется, что это говорит именно о том, что э, этот канал э, проходит по середине, где и должны журналисты находиться. Вы, конечно же, проанализировали эти смс-сообщения дочки господина Манафорта, да? И что вы можете сказать об этих обвинениях? А это имеется в виду эмоциональный всплеск, поскольку господин Манафорт работал на партию регионов, был приближен к Виктору Януковичу в свое время. А именно это обстоятельство а, имела в виду дочь а, Манафорта? Или а, речь идет о каких-то более серьезных вещах? А в смысле участия в убийстве людей в центре Киева. Вот, по вашему мнению, после того, когда вы ознакомились со всем этим материалом? Цитаты из этих э, смс э, достаточно прямолинейные. И они не оставляют, э, как бы, места для того, чтобы думать, что она пыталась, э, что она говорила образно. Э, она сказала, что она говорит своей сестре, и это перевод, поэтому это не прямая цитата, естественно, но она говорит, что ты знаешь, что папа убил людей в Украине, точка, знающий, точка. Поэтому, и потом она еще через несколько строк пишет о том, что она видела, как он заходил в свой секретный имейл. Она говорит, он переписывал, я была там, он переписывается в секретном имейле, они не отправляют сообщения, они а, пишут в черновиках, чтобы ничего не передавалось через сервера. Эм, и мне кажется, что это в контексте того, как он, будучи в Америке, общался с кем-то в Украине. Эм, и поэтому мы решили написать статью об этом, потому что это достаточно такие очень серьезные замечания близкого человека, который имеет доступ в личную жизнь, которого бы мы бы иначе не могли иметь. При этом сам господин Манафорт как-то участвовал в переписке? Зафиксированы ли его сообщения? Да, таким образом я и предполагаю о том, что они были вместе, потому что год до того, как она писала эти сообщения своей сестре о том, что папа убивал, она переписывалась опять же если верить что эти сообщения настоящие с с самим мануфор там чтобы договориться о, о встрече в аэропорте и поэтому я сделал предположение о том что они находились во флориде в этот момент в феврале 2004 14 года и um... Вот, собственно, о том, будут ли иметь опубликованные СМС, интерес для украинского следствия, мы также спросили у адвоката Евгении Закревской. Давайте послушаем, что она говорит. Мне кажется, что иностранные, ну, власне, американские журналисты, в них в центре уваги все таки на наши події, а в них в центре уваги Монафорт и они им, ну, и его связок с Трампом и таки інше. И, власне, все, что безпосередньо может как-то всплывать, або, ну, навколо нього все ще крутиться, це е, потрапляє власне, це в коло уваги. І, власне, якогось глибокої перевірки безпосередньо зв'язку із подіями Майдану, і навіть, навіть мій, мій коментар там був, був досить суттєво обрізане. Десять скептична частина, в якій якраз поясню, пояснювала, чому от такого безпосереднього впливу, як, е, можливо, е, про який, можливо, говориться сама цього дичка, бути не могло. Тому що... Це не відповідає вже конкретним, конкретним обставинам, які встановлені. Настановлений час, коли завершиться розстріл, у встановлено, з ким, яким чином це відбувалося, нас встановлено, з якої зброї стріляли, нас встановлено, кому ця зброя належить. Тобто всі ці моменти, ну, як я бачу, вони не відобразилися. І, і власне, це може свідчити лише про те, що в фокусі уваги є саме монофон у західних журналістів. От. А зв'язок Майдану там, ну, намагаються якось більше привернути увагу, підсилити тобто його. Якось вплив. От. Але ти не менш, ця згадка є, її потрібно перевірити, її потрібно, потрібно глибше копнути. Тобто це не означає, що те, що написано, власне, так і є, да? але, це, але ми не можемо виключати, що дійсно якийсь вплив був, і потрібно цей вплив встановити, через кого він, в чому він полягав, яка можливо була роль. Тобто, і, ну і власне такі моменти. Но Але я бы все ж таки дуже не хотела, чтобы это перетворилось на нехтование фактов и раздувание, снова еще, какой-то конспирологической теории, как это я уже вижу, происходит. Это мы начали слушать немножко не тот комментарий. Он касался, собственно, другого вопроса заданного Евгении. Это был вопрос о э, вниманию к личности Пола Манафорта. Давайте послушаем, что Евгения говорит конкретно о пользе э, СМС для украинского следствия в деле Майдана. Звісно что мы попросили следствие проверить, и это будет проверено. Але мы говорим о про, про переписку, яка можливо малый місце після подій. І очевидно, що оцінка подій, так як вона викладена в СМС, вона вже не відповідає дійсно. Тобто ми можемо говорити про те, що якийсь зв'язок був, але ну, що ми можемо витягнути безпосередньо з тих смс, ну, не можна сказати. Не, не дуже багато, якщо чесно. Майже нічого. Тобто просто факт того, що Манафорт писав якимось чином щось а, Януковичу в цей період. І, і можливо, відбувалося якась, якесь обговорення ситуації чи щось таке. Тобто це так, що важливо. Але це трішки не те, що е, нам намагаються, власне, ну, що намагаються західні змії розсторожувати. Підготовки стратегії потрібно перевіряти, чи приймав участь. Але от я послав тих людей на смерть, ну, це трішки вже якось, видно, що це ознака того, що дівчина чи автор смс емоційно сприймає ситуацію. От, і це вже ну, тобто це не, ну, не корелює із реальними фактичними даними. А, — Симон, скажите, а вот если попытаться посмотреть на эту ситуацию без эмоций, то а, насколько, по вашим оценкам, по вашим ощущениям, насколько большим и э, существенным мог, могло быть влияние Пола Манафорта на Виктора Януковича? — Ну, если говорить в общем, то я думаю, что у него было достаточно большое влияние на него э, в протяжении многих лет, и что он стоял... За большим количеством решений и политической стратегии Виктора Януковича Я разговаривал с бывшим послом Соединенных Штатов в Украине Хербстом Который застал Манафорта в самом конце своего пребывания в Украине И в начале пребывания Манафорта в Украине И уже тогда он говорил о том что на встречах с Монафортом они а, беседовали на тему антизападной риторики Яуковича, и посол а, просил его посоветоватьянндуковичу как бы этого не делать. А, и кто-то отказался. Я думаю что есть много людей которые направили януковича на это на тот путь на котором он он пошел разделяя украинское общество на украина говоряящих и русскоговорящих людей и используя тему нато для того чтобы подбодрить свою базу политическую и Но я думаю, что Манфор внес достаточно большую лепту вто и, наверное, делят часть вины в том, что случилось в Украине. в 2013-2014 году. Друзья, с нами в студии сейчас Симон Островский, журналист, власне кажучи, автор материала, который вышел на телеканале CNN про ось эту переписку, смс листування, про яке мы сейчас говорим. Симон, как вы считаете, может ли, могут ли эти материалы быть использованы украинским следствием в деле о преступлениях в центре Киева, в деле о расстрелах людей на Майдане? Ну, возможно, они могут быть использованы, но это уже, наверное, больше вопрос к следствию, чем ко мне. Я просто осветил тот факт а, о существовании а, этих а, текстовых сообщений и что там были высказаны достаточно резкие вещи а, и дальше это уже по моему вопрос а, следствия я думаю что а, нам было интересно а, это все а, обговорить потому что а, был интерес а, со стороны а, и прокуратуры и адвокатов здесь в украине в для того, чтобы эти сообщения рассмотреть. И, а в Америке, я думаю, что многие люди не совсем знакомы с ролью Манафорта в украинской политике в общем. Они его знают как главу политической компании Дональда Трампа, но они не знают, что он был, наверное, самым влиятельным американцем в этой стране на протяжении многих лет и поэтому эм, любые э, как бы его детали прошлого я думаю они интересны так как он помог привести Дональда Трампа э, к, к президентству именно э, Пол Манафорд э, ему его ему дают э, э, отчет в том что именно из-за него Дональд Трамп победил в гонке среди республиканцев летом, когда выбирали, кто будет кандидатом от республиканской партии. Он ä, был в преддверии вот ä, этой борьбы в праймерис, он был вместе с Дональдом Трампом и сделал его кандидатом от республиканцев. Потом Дональд Трамп, когда стало известно о том, что ä, его фамилия оказалась в этой известной черной бухгалтерии, ä, Дональд Трамп от него избавился. Но к тому времени Манафорд ему очень помог. Как вы считаете, в Соединенных Штатах будут проведены экспертизы на истинность этой переписки этих смс-сообщений? Я думаю, что это будет проведено в том случае, если украинские следователи сделают запрос в Америку и скажут, что им это, нужна такая помощь для собственного расследования здесь. О, То и есть... вот тут мы с вами связь а, обнаружили. Как это может произойти? Да? Ну, мне это мне кажется, это не, мы не открыли тут Америку. Это, этот процесс происходит все время. Американцы делают какой-то запрос украинцам по делам, которые их интересуют. Украинцы делают какой-то. Это запрос америки по делам которые их интересуют и э, страны которые как бы имеют хорошие отношения и мне кажется украина и америка имеет достаточно нормальные отношения они делятся такой помощью обычно а я напомню что в нашей студии всемумон островский журналист и вот еще такой момент то что эти с сообщения проливают некий свет на то что происходило в В Киеве сейчас, может ли это нас увести в сторону от российского следа в событиях на Майдане, как вы считаете? Ну, мне кажется, что вот как раз про это лучше спросить у Евгении, потому что она действительно большой эксперт в том, что происходило в те дни на Майдане. Она знает поминутно и по кто откуда стрелял и, и откуда были произведены много из выстрелов и, и, и что баллистика показала. И дело в том, что насколько она мне говорила, большинство жертв на Майдане были убиты именно из оружия, которым пользуется киевская да. полиция. Да. Ну там я не знаю какое подразделение, но не снайперы. То есть именно самое большое количество людей, как она говорила, от такого оружия погибло по баллистической экспертизе. Это, это я понимаю, но вот все-таки я задаю вопрос больше с таким уклоном в международные политические подковерные игры, потому что Пол Манафорт, он все-таки в, наверное, каком-то восприятии общества, он связан с теми силами, которые в сторону России клонятся в окружении или клонились в окружении Трампа. Я права? Ну, ну, если считать, что Виктор Янукович был пророссийским политиком и Пол Маннфорд э, работал на него, то, конечно, Пол Маннфорд работал на пророссийские силы в Украине. Он же, Янукович, с самого начала э, выступал э, как э, сторонник, э, если не России, то русскоговорящих. Um, и именно такая вот разделяющая политика, которая может очень um, возбудить какую-то часть электората эффективно, но при этом разделить uh, очень опасное общество, это, это Мануфорта козырь, то есть это его конек. Um, в Америке во время uh, избирательной, компании Дональда Трампа, он повторил этот опыт очень успешно, деля американцев на тех, которые типа коренные, и, и, и приезжих, которые забирают работу коренных американцев. Делите людей на своих и не своих. Это очень эффективный политический прием. Спасибо большое. Друзья, с нами в студии был журналист Симон Островский, и мы говорили о... Мы говорили про... Смс-листування, яке ну, це має слідство, очевидно, встановити. І ми зрозуміли, які механізми для цього потрібні. А, нібито належить дочці Пона, а, Пола Манафорта. А, це така доволі резонансна інформація, яка прозвучала на телеканалі CNN. А, Спасибо большое. Спасибо вам. Громадське радіо стрімко розвивається.